С востока на запад в минувшие выходные в рамках одноименной акции запорожские студенты посетили европейскую столицу Украины – Львов. Им показали город, а также развеяли стереотипы и мифы, которые, по их мнению, годами разъединяли Украину. Подробности в сюжете. В Украине эта акция стартовала в прошлом году. Раз в месяц студенты и школьники старших классов из разных регионов страны приезжают во Львов. Ее основатели считают, такие мероприятия смогут объединить Украину. Уверенное развеивание мифов – первый шаг к построению мостов доверия между Востоком и Западом. Добавляет, особенно актуальны такие встречи в последнее время так и запорожские студенты познакомились с традициями и особенностями Западной Украины. Также запорожцы встретились с общественными лидерами и дискутировали с ректором Украинского католического университета Богданом Прахом. Запорожские студенты получили множество положительных эмоций от культурного наследия Львова. Побывали в мастерской шоколада, посетили костел апостолов Петра и Павла, Верменский собор и многое другое. Акция «С востока на запад» продлится до 10 недель. Расходы на проживание, питание и экскурсии во время пребывания во Львове покрываются самими организаторами. Говорят всем студентам, желающим принять участие в визите в рамках акции, необходимо всего лишь зайти на сайт организации и заполнить мотивационную анкету.